Ну что, бездельники, давай пошли гулять. Да, пошли гулять. Открывай ворота. Ах, дуванчик. Пошел, это. Пошли гулять, давай сходим к речке сегодня. Ладно, еще лыжи возьму. Большая прогулка будет. А, ладно. Давай, пошли. Соседям кедрова привезли. Сухостой с березой. Нехорошие дрова. Другим соседям вот такой горбыль красивый, хороший. Можно на крышу такие горбыли ставить. Лет 10-то прослужит, не больше. Может чуть меньше. Болонь материала. Айда, где тулан? Вот сейчас я прошел к речке и в нескольких местах из труб идет запах, кто-то печет хлеб, шанги, хлеб, очень вкусно пахнет в селе частенько, когда осенью, когда более тихая погода и из труб такой запах, западносибирская лайка тоже. Западносибирская. И сейчас вот тоже в данный момент ветер южный, с юга ветер идет, и я чувствую запах шанги. Вот, кто-то идет за водой. А что я вышел сегодня? Сегодня 12 февраля. Оскурчас! 12 февраля вышел здесь буквально протоптать дорогу на лыжах. Лох, тула, лох. Лох, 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 лох. Убежал, боится собаки. Вот этот участок. Буквально, я не знаю сколько, ну 100-150 метров целина. Прошлую рыбалку я проехал, круг сделал, а здесь даже и не стал ехать, потому что горка поднимается, провалится с прицепом не хочется. А сейчас я протоптаю на лыжах, сходим вот там к речке, может за речку еще сходим. Такая прогулка для собак будет, и мы даже заодно прогуляемся. Я даже одет по-домашнему, обувь у меня вообще как сказать, проваливается собака. Проваливается. Сейчас пишут мне, зачем я походу не беру собак. Вон смотрите, бедолага как. Здесь, между прочим, это Западносибирская. Здесь, между прочим, еще тропинка. Старая лыжня должна быть, убиранница. А если они чуть левее пойдут, на лыжах вот как иду более-менее. Нет, они не смогут сейчас по снегу ходить. А туланчик-то хитрый, смотри. Иди вперед. Мон, он один, мон. Айда мучается там. Ну тулан, обойди, обгони, давай. Мон. Вон куда зашли. Хитрые. Вон. На речке такой ветер сильный. Не стал уже ничего там снимать. Да и в принципе нечего там снимать. Так.
не застегнул. Лыжи могу провалиться. Следы лисы. Ну вот моя бураница с прошлой рыбалки еще видна, а на речке уже все намело. Все намело. И там ничего уже не видать. Никакой бураницы. Свежая лыжня тут, я смотрю, есть. Вон сегодняшняя. Вы видите, все еще проваливается лыжина. Даже неохота куда-то в сторону отходить, но в принципе надо пробовать. Давайте попробуем. Нет, еще снег не держит, ребят. Чуть-чуть, хотя бы пару дней, если, но более-менее, но все равно вот, как бы полудержит. Вот ты наступаешь, вроде держит, и все равно в последний момент он как проваливается. В последний момент проваливаешься ты. И самое противное, вот, когда то ли держит, то ли не держит. Если не держит, ты знаешь, уже не держит, а когда думаешь, что меня, скажем, снег держит, а ты на пол. Короче, не буду я объяснять. Опять я запутался. Так, а если пешком ходить? Ну, пешком тяжело. Я лучше лыжи надену. О, хорошо. Где-то часик погуляем мы так. По своей буранице туда-сюда схожу. Хотел сегодня на рыбалку также сходить, но почему-то планы поменялись, да, и соседа вчера видел, тоже заядлый рыбак, круглый год рыбачит. Ходили они, получается, уже 2 дня назад. И от села сколько там? 7-8, наверное. 7-8. Алло. И перебили, короче, меня с телефоном. И они поймали вдвоем 3 рыбы. Одного хариуска небольшого, говорит, попался, и 2 ельца. Вот и вся рыбалка у них была. Так что рыба, я не знаю почему, вот какой-то вот сейчас такой, как сказать, период, что ли, что рыба не берет. Вот мы с Денисом 2 раза ходили, сюда 1 раз, на избушку 1 раз ходили, без рыбы вернулись. И сосед то же самое говорит, что рыба не берет. Вот так. Ну-ка сейчас еще глянем здесь, на пустыре как держит. Тянет там. Тяжело еще. Но уже кое-что. Уже, местами как. Видели? По колено проваливаешься. Собакам побураниться так. Лах, тулан валтача. Лах, валы. Он хитрый, он обойдет сейчас. Лах. Айда, лах. Айда, лах. Лах. Вы видели, как тонет собака уже, а? Лах, валы, лах. Куда сейчас с ними походу, ребята? Видели? Тут-то вообще утонула. Нырнула куда-то. Вон она, мои воздельники. Сейчас начнет играть туда. Вот так, пусть гуляют. Они погуляют так часики, знаете, как хорошо им и отдыхают. И я тоже провалился. Давай, протоптайте мне лыжню. Давай. Как поросята у меня. Давай, иди. Спина, какая широкая. Не кормите собак. Надо же такое писать. Уйди, вон. Покажу. Хотел бы показать. Даже есть одна собака на примете.
семья-то из, я не скажу, что голодают, но выпустят там собаку. Мама, не говорю, тощая. Вот это да. Я не знаю, чего такая тощая. Нет, сейчас, ребята, в поход пока будем ждать. Сейчас вот в субботу или через несколько дней 29 обещают. Если морозы ударят, вот тогда уже снег уплотнится и тогда уже сходим. А сейчас пока нет. Сейчас пока нет. Придется переждать. Но все равно пока охота открыта до 28-го. Мне еще хочется сходить, ну этим, как сказать, сейчас скажу, хочется с карабином еще погулять, на плече потаскать еще карабин, а потом уже еще, как охота закроется, я карабин уже поставлю все и до осенней охоты никуда дальше не пойдем. Здесь ветра меньше. Вот эта стена леса, береза тут, все это держит ветер. А на речке там кошмар. О, как тонет собака. Сейчас лисы, наверное, и волки, зайцы, наверное, тоже, ну, снег не плотный, наверное, тоже. Ну, вот, как мы видели, там лиса прошла, в принципе, не проваливается. А собака, ну, собака у меня тяжелая, видно, из-за этого. Так. Ну, тут пилорама, видно, все. Начало гнить, ни хрена не работает. Что-то не распустили это дело. Вроде все начинали строить там, почему-то пилорама не работает. Если начнет работать, опять уже рабочие места будут. Ну вот свежие следы у лисы. Лиса ходит 10 сантиметров, проваливается лапа и все. А собака уже не выдерживает. Сейчас, так. Ладно, сейчас должна, в принципе, здесь быть лыжня. Давайте по этой лыжне, по халявной лыжне, можно сказать. Если будет. По халявной лыжне сходим. Побродим по тайге. Еще в тайгу зайду. Именно в тайгу, в сосняк. Если лыжня здесь есть. И там еще проверю, как снег держит. Вот дошли. Первый раз, когда забуксовали вот тут. Вот тут Денис забуксовал. Здесь я, как сказать, высаживался. Ну тут лыжня. С осени до весны лыжня проходит. И такой бугорок. И скинул буран. И он как-то газ бросил и все. Много ведь не надо. Но лыжня есть. И даже, думаю, сегодня же тулан. Аккумулятор замигал. Сейчас пауэрбанк надо включить. Тула! Вон какой. Вот тут уже ветер, смотрите как. Не знаю, слышно нет. Ну давай пошли. Ходим. Все намело, ребята, тут. Лыжни нету. Но знаете, собаки идут по лыжне. Они-то видят, чувствуют. И я иду по ихнему следу. И так получается, что я с лыжни не отъезжаю. А скажем, если у вас сейчас я в сторону отъеду, вот сейчас посмотрим. И смотрите, здесь вот на пустыре, где вот больше ветер и снег сейчас чуть-чуть сыроватый и уже чуть-чуть уплотнился снег. Значит, буквально там 15 сантиметров проваливаешься. Значит, если по болотам, думаю, сейчас уже более плотнее держит. Но ветер и сырой снег свою работу делают. Так что ждем. Уже скоро
Думаю, скоро уже, если ничего не поменяется в жизни, хочется уже на вторую избу сходить. Не съездить, а сходить просто. Надо уже походить там. Пилорама. Каркас все сделано, но станок этот, сонорама, ничего такого еще нет. Ну и там будка сторожевая, видно. Курилка, как еще назвать. Лыжня идет вон, ну, от школы чуть правее, там возле речки. Смотрите, какой вид сюда отсюда. Тоже отсюда я снимал. И лыжня идет, но чуть-чуть неправильно сделано. Надо было им оттуда с речки подняться, вам там по опушке леса идти, и здесь по сосняку, вот тут. Если по лесу, по сосняку один раз правильно сделать, ну, никогда не наметет там такие дни, вот скажем, ветер и снег. И здесь сейчас намело. Сейчас, если бы не собаки, я бы уже давно потерял, потому что не видно, реально не видно ничего. А собаки четко идут по лыжне. И это же бывало уже не раз, проваливались в сторону, чуть-чуть в сторону отойдут. А если вот там по сосняку сделать лыжню, круг такой аккуратно, хороший получится и не наметет. Ну, сейчас я пошел, вот после меня сейчас, если... Или же отмечать этими веточками, чик-чик-чик, скажем, каждые 20-30 метров хотя бы, и то. Не, даже нет, 15-20. 30 это уже много. Вот такая болота тут. А здесь вон железки стоят. Старые пилорамы. Здесь рама хорошая. Вон железка. Рельс, наверное, там еще лежит. Такая, ну, как и здесь вот эта постройка. Только, наверное, больше было здесь пилорам. 2 пилорамы, 2 рамы вроде стояло. И как перестройка началась, буквально на глазах все разобрали еще. Все закончилось, как взрыв. Все, кто смог, утащил себя домой. Жизнь такая. Вот только столбы стоят. Электролинию провели, а проводки даже нету. Ну, не успели. Все быстро все поменялась жизнь. И лесопункта не стало, одним словом. Тут разворот у кого-то тут был, у лыжника. А там уже все, вон как сейчас в лес зайдем, там уже лыжня уже есть. Ну сейчас по-новому протоптаем тут. Вот такие делишки. Люблю по тайге бродить. Хорошо. Тула. Ну да. Вот как будто здесь даже ничего, никакого ветра не было, никакого снегопада. А там на пустыре, конечно. Вот так. Как мы видим, снег выпадает с деревьев. Все-таки оттепель и ветер шатает деревья, снег выпадает. И на них смотрят куда-то. Белка, наверное. И тоже это неплохо. Очень-очень давно уже, сколько. Вон, смотрите, как прыгает. Прыжки-то не получаются. Вон моя бураница, ребят. Надеюсь, помните, когда я здесь проезжал. Поход, который был с бураном. Чашку кофе я пил. Точно, вот она. Это моя бураница. Дятла услышал, устремился. Да. Кроме дятла ничего нету. Вот
полыжнее, то вот, ну еле как мучаются сейчас. Сейчас не для них это снег. Сейчас они дома сидят. До нас, да, по нас уже, лаквале. По нас уже сходим с ними на болото, чтобы подправить там, эти сделать. Там шалаш, вот, блин, из головы вылетело. Ну тут уже пошли по моей буранице. Ну, нашел? Нет. Кого там ищешь? Ладно. Яйда там что-то тоже. Хочется уже им тоже кого-то увидеть, облаять. А, Тула? Что ты там вкусняшку какую-то? Мон, уйди. Что ты там кушаешь? Что за фигня там? Фу, не надо всякую заразу кушать. Давай пойдем. Вот то место, ребята. Я Бурана вон туда поехал, а лыжня вон туда идет. Не знаю, вот только насколько он далеко пойдет. Но в этом году что-то мало людей ходит здесь. По этим местам. В прошлом году больше ходило пенсионеров. В этом году, и думаю, тут, наверное, тоже какой-то разворот. Основная дорога вон, вот ю, который едет, вон там поднимается. Это нижняя дорога. Там две дороги параллельно идут на Адью, а здесь нижняя дорога. Тулан что-то там тоже нюхтит. Но сейчас морозы нужны. Если будут морозы, конечно, и будет снег держать. Так, тут тоже вон везде какие-то тропинки. И здесь бураница. Понятно, тут после меня тут ездили. Тут после меня ездили. Сейчас хочется тоже пострелять с карабина там. Ну сейчас на основную дорогу вон туда еще сходим. И обратно пойду. Хочу немножко пострелять с карабина тоже. Давно уже не стрелял, просто охота. И на буране куда-нибудь сюда, наверное, заеду. Более безопасное место найду для стрельбы и постреляю. Так, ну да, сейчас до дорогу схожу и обратно.